день, наши дорогие подписчики и гости канала. С вами Таша Муляр, и вы на моем канале «Жизнь без дублей». Сегодня, мне кажется, будет интересная тема для всех тех, кто уже имеет, например, старый деревенский дом, да, ну, не знаю, там, наследство достался, или вы давно в нем проживаете, либо недавно купил, либо собирается приобрести деревенский дом со старой русской печью. Вот это вот ключевой момент, про который и будет сегодняшнее видео. Наша семья полгода назад переехала в садовое товарищество, в наш дачный дом, который мы, соответственно, приобрели года 4 назад. Дом у нас 1984 года постройки, и в нем была большая русская печь. Ну, собственно, когда мы покупали этот дом, то в нем уже была эта печь, дом показать, в нем уже была эта печь, и во многом ее наличие повлияло на наш выбор этого дома. Дом на данный момент мы уже покрасили, оббили блокхаусом, внутри это сруб, размер дома 8 на 5 метров, размер сруба. Дом двухэтажный, общая площадь дома 80 квадратных метров. И, как я уже сказала, героем этого выпуска будет печь. И нам очень повезло в жизни, а поверьте мне, это реальное везение, что мы нашли хорошего, грамотного печника, потому что мы, можно сказать, через тернии шли к этому специалисту. У нас даже на канале есть другие выпуски с печником. Ну вот, для сравнения я дам тут ссылку, можно посмотреть. Когда мы только сюда переехали весной, сейчас осень, мы приглашали на консультацию другого печника. Ну и, в общем, тот человек нам толком ничего не посоветовал. Хотя печь у нас большая, двухэтажная, сейчас я вам ее покажу. И реально от консультации грамотного специалиста очень сильно зависит дальнейшее развитие сюжета в реконструкции. И мы наделали приличное количество ошибок до этого момента, о которых я вам тоже сейчас расскажу. Ну и прежде чем мы с вами пойдем смотреть печь в том виде, в котором она находится теперь, хочу вам показать сначала, как она выглядела, ну, собственно, когда мы купили этот дом, и весной этого года. Вот у нее большая русская топка. Мы здесь готовим. Печь состоит из 3 топок и находится как бы в нескольких помещениях дома. Вот это большая стена, которая в спальне. Печь была просто заштукатурена и покрыта побелкой. 2 топки находятся у нас на кухне. Это подтопок русской печи и непосредственно сама русская печь. И еще 1 топка находится на 2-м этаже дома, который мы тоже обязательно с вами посмотрим. Ну, первым этапом нашей реконструкции печи стало снятие с нее штукатурки, потому что мы решили облагородить ее внешний вид и покрыть ее кафельной плиткой. Ну, буквально за 1-2 дня мой муж, сын и плиточник, которого мы пригласили, сняли штукатурку с печки. Вы видите кирпичную кладку, печь в хорошем состоянии. Есть у нее вот небольшая трещина в передней части. Внизу вы видите дровницу. И как нам сказали, что эта трещина не критична, так как свод русской печи выложен за ней сводом, да, то даже у нас возникла мысль, что вот эта трещина, что здесь такие маленькие, как-то это называется, подпечки, что ли, были выложены для сушки рукавиц и валенок, и потом кем-то были заложены. В общем, мы замазали специальным печным раствором эту трещину, подмазали в других местах, где были трещины. И вот видите, беленькие кирпичики,
вот здесь они видны, такие светлые, на которые мы, собственно, не обратили никакого внимания. Также есть такой кирпичик вот в нижней части около дровницы справа. Но не имея во всем опыта, мы покрыли печь металлической сеткой. И на эту металлическую сетку стали накладывать термостойкий клей, штукатурку, которую нам посоветовали в магазине, где все для печей продается. Вот. И уже потом на этот состав наш плиточник стал класть плитку. Соответственно, таким образом выровнялась поверхность, закрылись все трещины, вывели углы, потому что до этого углы у печки были очень кривые. И что я вам хочу сказать, что изначально, когда мы покупали этот дом, именно печью он нас во многом и впечатлил. Вот, поэтому мы никогда не хотели убирать печь, как нам многие советовали, в том числе в комментариях. И как раз мы считаем печь основой и центром, и сердцем нашего дома, поэтому было принято решение ее облагородить изначально. И когда мы начали ее облагораживать, не имея в этом опыта, мы как-то не задумывались над тем, что кроме внешнего облагораживания нужно ее, оказывается, еще и чистить и обслуживать, и что там должны быть какие-то прочистные каналы. В общем-то, в этом и была наша ошибка, потому что печник, которого мы изначально приглашали, тоже нам не обо всем об этом не сказал. Ну вот, собственно, и наша печь. Она уже на данный момент после реконструкции. Ну и как вы видите, по сравнению с тем, в каком виде печь попала к нам, в наши руки, мы ее сейчас уже облицевали кафельной плиткой. Это кафельная плитка компании Керама Марация, модель Гамма. Плитка это, видите, у нее форма кабанчик. Вообще используется для кухонных фартуков. И декор тоже Керама Марация. Это от плитки Белинда. У нас в этом помещении будет кухня. И вот здесь тоже уже начали выкладывать кухонный фартук. Вот декор это от кухонного фартука Белинда. Специально подобрали плитку в таком винтажном стиле, потому что мы будем на стенах сохранять вагонку. Покрасим ее просто другой краской в цвет плитки. У плитки сливочный оттенок. И поэтому я вот подобрала декор от этого фартука для печи. В процессе реконструкции у нас выяснились некоторые проблемы с печью. В частности, у нас не было прочистных дверок для того, чтобы чистить каналы. Вот. И сейчас давайте я уже передам слово нашему печнику Алексею, и мы с ним поговорим о нюансах обслуживания и реконструкции старых русских печей. Хочу вам представить Алексея. Это, как я сказала, наш печник, с которым нам крупно повезло. Вот. Хочу у Алексея спросить, вот что ты скажешь про нашу печь, как... оценишь ее, ты уже ее изучил за эти дни. Да. Печь хорошая, русская. Хорошо, что работающая, потому что, как правило, такие печи уже в довольно-таки плачевном состоянии, если люди постоянно ими не пользуются. Как правило, это, когда они встречаются, это забитые каналы. В основном, вот там, где вам Сергей поставил лючок, там идет канал, я так понимаю, поднимается и выходит в трубу. Вот так, правильно? Да, у нас вот здесь вот стоит новый лючок. И как раз, дорогие зрители, мы для того, чтобы поставить этот лючок, нам пришлось уже сбивать заранее положенную плитку. Потому что как раз, когда мы приглашали предыдущего печника на консультацию, нам никто вообще не сказал про эти прочистные каналы, а мы с мужем не имели такого опыта. И поэтому мы приглашали трубочиста потом, когда уже разобрались во всем. И вот видите, вскрыта плитка в спальне. В общем, это было зрелище не для слабонервных, когда забивали уже готовую плитку, искали эти каналы в печи. Но зато теперь у нас все каналы прочищены, поставлены дверцы, и
обслуживание печи уже упрощено. Вот. И далее дошло дело до дымохода. Как правило, эти каналы забитые, и люди часто начинают топить, то есть у них уже духовка-то уже не работающая. И часто звонят и говорят, вот идет дым, начинаешь затапливать, оттуда сразу валит дым. Это как раз таки за счет того, что забитый канал, там где вам Сергей поставил лючок. Очень часто встречается, что вываливаются дверцы из старых печей, то есть швы рассохшиеся, сыпятся, оттуда идет дым в помещение. Да, Алексей, как я сделал. Отлично. Да. Если я вот это я вытащил, потом посадил на герметик. Здесь кладочным раствором тоже делал, дверцы покрасил. Ага. Ну вот так на будущее, если вдруг будете ставить следующий лючок, у вас там я видел. Да. Вот в самой рамке вы видели отверстия круглые? Были? Да, Вот. да. Вот. В эти отверстия круглые нужно будет вам отрезать, ну, небольшие, сантиметров по 10-15, шириной там 2-3 сантиметра из жестянки пластиночки. Ну не из тонкой, из средней там. Пластиночки, и от этих пластиночек еще сантиметров 10 вязальной проволоки. В 2 раза ее сложите, тоже сделаете усики такие. И когда ставится печь, расшивается шов, печь, лючок, дверка, расшиваются швы, эти пластинки всовываются в швы, и дальше, то есть там если есть поворот, эти усики загибаете, если нет, просто по прямой вкладываете и обратно, и забиваете уже. А эти пластинки можете посадить, либо обрезать гвоздь, ставить его и завальцевать молотком, либо просто на маленький болтик с гаечкой. Понятно. И тогда будет она у вас держаться очень-очень долго, эта дверца, и не будет выпадать, ни проблем не возникнет никаких. Понятно. Это касается именно топочных дверей? Нет, вообще всех лючков, вычистных и топочных. Но мне кажется, что вычистных лючков у них же нету нагрузки, Но они нагрева. тоже, ну, вы знаете, как бы лучше сделать один раз Ну, хорошо, вот чем видишь, переделывать. этот тоже вывалился. Его я тоже делал. Да, уже где? Да. Где? Все точно так же. Но здесь проволочки были. Вот если рукой потрогать, они остались. Ага, остались, как да? вот ты рассказывал, так и было. Вот здесь две проволочки. Тут они там туда уходят. Всё я правильно. их оставил. Складку. Ну вот. Просто здесь точно так же кладочный раствор и герметик. Понятно. Все, видишь, она как стоит. Отлично. Все четко. Притом герметик написано, что когда он в 2 этапа. Первый этап он просто высохнет, а потом, когда печь протопим, он еще больше затвердеет. Да. Затрезвеет. Валерий подготавливается к пробной растопке после того, как мы реконструировали печь и, самое главное, заменили дымоход. Вот Алексей заменил нам дымоход в печи. Это такая работа была почти неделю. Длилась. В общем, в процессе этой работы мы и узнали хорошо Алексея, как и рекомендуем его как аккуратного, ответственного, неравнодушного специалиста своего дела. Вот. Контакты Алексея я дам в описании к видео, поэтому если, я не знаю, по всему Подмосковью или только в нашем районе? По всему, конечно. По всему Подмосковью Алексей работает, и не только. Поэтому, если у вас есть печи, и более того, если вы собираетесь класть новую, то обращайтесь к Алексею, и он вам отличную печь сложит. Я просто в этом даже не сомневаюсь, судя как он подходит к работе. Ну, а мы с вами давайте сейчас пройдем в другую комнату, продолжим наш разговор, потому что наша печь, она двухэтажная и имеет 3 топки. Мы сейчас с вами видели 2 топки. Это, как я уже поняла, называется подтопок русской печи, да? А это называется вот сама русская печь, да. И устье, да? Устье, да. Ой, я столько слов умных узнала, пока мы эту печь реконструируем. Но реально печь – это душа и сердце дома, и я уже предвкушаю, дорогие мои зрители, когда мы будем топить русскую печь и вместе с вами в ней готовить. Ну, теперь давайте пройдем в другое помещение. У нас сейчас весь дом находится на реконструкции, поэтому такой немного у нас тут беспорядок. Вот стена нашей русской печи, которая находится у нас в спальне. И видишь, мы здесь сделали
3 канала. Честные. Да, прочистных. Это к нам приезжал трубочист, который, собственно, нас и познакомил с Алексеем. Вот. И тоже мы вскрывали всю эту плитку, которую уже положили, и делали эти прочистные каналы. Вот муж сам установил дверцы. Вот скажи, пожалуйста, правильное количество у нас этих каналов? У меня вопрос первый. Насчет правильного количества я вам не могу сказать. Я так думаю, то, что Сергей посмотрел, как идут каналы, потому что русская печь рознь в плане кладки, каждый печник кладет по-своему. И модификация печи может быть одна, когда ты приезжаешь, а выкладка каналов, то есть кладка сама, немножечко по-другому. Когда ты ее вскрываешь, она может быть немножечко по-другому. Потому что есть там несколько вариантов кладки каналов, соответственно. Если Сергей поставил 3 лючка, значит необходимо было ставить 3. Скорее всего, это как раз таки он в горизонталях вам их поставил, как идет канал. А скажи, пожалуйста, а вот как часто их надо чистить вообще? Если при постоянной эксплуатации печи, вообще рекомендуется раз в год чистить печь. Если вы постоянно ей топитесь, хотя бы раз в сезон. Соответственно, очень многое зависит еще от топлива, ну то есть от тех дров, которые вы топите, какими. И лучше утопить сухой березы. Это самое лучшее горючее для печей. Меньше всего я рекомендую вообще не топить это хвойными породами деревьев, потому что от них самое большое количество золы, нагара и всех вытекающих последствий негативных. Ну вот тут видишь, как удивительно эта информация, она вот такая очень разная у всех, потому что в процессе всей этой истории с печью на нашем канале, а у нас уже, наверное, я не знаю, выпусков 8 про печь, ну так мы конкретно подошли к этому вопросу. Нам даже звонил печник с 30-летним стажем, который живет в Ивановской области, и прям вот, и ты представляешь, он нам сказал, совершенно все равно, чем топить. Ну, в общем, хоть и досками там от строительства, и старыми срубами. Он говорит, я вот дом старый разбираю, там, покупаю его за копейки, и мы им там топим. И что касается хвойных пород деревьев, он сказал, что вот такая печь, как у нас, с такими широкими, у нас очень широкие каналы. Он говорит, что их можно даже вообще никогда в жизни не чистить и топить чем угодно. То есть настолько разнится информация, что непонятно, что с этим делать. Вы знаете, как бы... Наверное, все-таки... У него свое мнение на этот счет, наверное. У меня свое все-таки. У вас достаточно большие каналы, но часто встречается так, что даже в русских печах, но не в такой модификации, как у вас, большой, канал сложен в полкирпича. То есть сечение канала ровно полкирпича. Это очень маленькое сечение для такой печи. И часто сами каналы большими, но есть такие переходы, ступеньки они называются, где этот канал может сузиться, ну, в 2-3 раза. Это такая, как бы, ступенька, то есть, чтобы дым огибал и выходил там дальше вправо, влево, наверх. И именно в этих местах чаще всего происходит засор, затор, золы, понимаете? Вот и все. А сами каналы могут быть и в 1,5, и в 2 кирпича размером, огромнейшие, но в определенном каком-нибудь месте может получится так, что забьется и все, и придется разбирать пол печи потом, чтобы почистить это место. Ясно. Ну, в общем, я для себя делаю вывод, что так как мы теперь счастливые обладатели такого количества дверок, мы имеем возможность контролировать наши каналы. Спокойно чистить. Да, да, и вот ты знаешь, какой еще вопрос? Тоже разные мнения нам тут выдают, и мы никак не можем прийти, как же правильно делать. Вот у нас дверцы, они закрываются достаточно плотно, да, они имеют же здесь вот кантик, поэтому определенная герметичность, на мой взгляд, тут существует. Вот некоторые говорят, что нужно все равно тут нам вставить там кирпич или чего-то, посадить, чтобы создать герметичность, чтобы в комнату не проходил угарный газ, и чтобы мы тут не угорели при топке печи. Ну, вот нам кажется, что это лишнее, да? Что перебиваю, но мне кажется, это лишним, конечно, как бы у вас очень герметичные
новые лючки. Мгм. Даже если они начинают болтаться, Валерий Леонидович спокойно берет и вот этот вот замочек аккуратно пассатижами или еще чем-то вот в эту сторону поджимает и смотрит. Оп, закрылось, если не закрылось, чуть-чуть разжал и все. Все элементарно. Зачем какие-то кирпичи, еще что-то вставлять? Это Ну, то есть раньше, мне кажется, это замазывали, потому что экономили на количестве лючков. Ну, раньше в старинных печах да, возможно. ставили кирпичик там на Ставили глину. кирпичик, который немножко выпирал из складки, и Да. люди там его тогда определяли. Да, но мне Где кажется, это ставить. просто на дверцах экономили. Ну, скорее всего. Раньше жили по-другому, и Ну, на всем экономили. Ну да. Да, и, кстати, дорогие зрители, мы можем анализаторы угарного газа, которые подают сигнал при повышении уровня. Заказали их 2. Один повесим в нашей спальне, второй в спальне сына. Они к нам уже приехали, мы на днях их получим, и я вам обязательно покажу, как они выглядят. Они, кстати, недорогие. Сколько они стоили, Валер? 1500. По 1500 они всего стоили, мы нашли их в интернете. Вот. Ну, в общем, в ближайших выпусках я вам их обязательно покажу. А теперь я приглашаю всю компанию подняться наверх. Там мы вам покажем то, что раньше называлось камином, оказалось это тоже печью и топкой. И поговорим, расскажем про реконструкцию, про замену дымохода нашей печи. Если нет никакого засора, это, ну, Так, сами вот наша сможете новая всё лестница. проверить. По ней поднимаемся на второй этаж, где у нас тоже идет ремонт. И посмотрите, как выглядит наша печь на втором этаже. Значит, здесь у нас две комнаты. Вот дверь одной, слева комната и справа комната. И посередине идет стена печи. И имеется прочистной лючок для топки, который находится вот в этой комнате. И также в этой комнате, ну, кто нас смотрит, уже, наверное, наизусть знает все это, но я для новых зрителей рассказываю, находится еще одна топка, которую до нас было 4 хозяев еще у дома, и никто ее не топил, потому что все считали, что это камин. Здесь не было этих дверец, это уже поставили мы, как раз после консультации предыдущего печника, которого тоже мы вызывали, когда только приобрели дом. Единственный совет, который нам дал тот человек, это поставить сюда дверцу, и тогда эта топка зафункционирует, потому что в противном случае она ужасно дымила. Вот. И сейчас я попрошу Алексея рассказать, какие проблемы у нас есть с этой топкой, и которые мы собираемся в ближайшее время решать. Ну, во-первых, и как я вижу, это видно невооруженным глазом, у вас выходит дым через швы. Да, выходит. Вот через эти вот швы у нас точно выходит. Да, но самое дым. опасное, когда с лицевой стороны, понятно, еще можно какое-то время попользоваться, в общем, как все и делают, в общем-то, до того момента, как начать ремонт. Но самое опасное, это если вы обратите внимание, у вас внутри, видите красный кирпич? Да. То есть эта печка была сложена и примкнута к русской печи, Да. к этому дымоходу. Вот. И топка внутри из красного кирпича. Угу. Соответственно, поэтому она у вас очень сильно греется, потому что у вас в один кирпич сложена топка. Так топки не кладутся. У вас она поэтому очень сильно греется. И самое опасное, то, что может быть, это посмотрите. Посмотрите, вот. Уже начало на древесину переключаться. Если вы посмотрите, это... Да. Это может Прямо привести там к печальным древесина. последствиям. Вы знаете, у нас, дорогие зрители, у нас здесь стояла фальш-стена. Вот видите, остатки ее, ну, видны. Здесь была еще стена, несколько кирпичей, которая закрывала вообще это отверстие. И что там так нагревается, мы даже этого не могли заметить и не видели. Вот.
Так что это очень хорошо, что мы ее сломали. Но вообще, на самом деле, я вот как человек, который непосредственно эксплуатировал вот эту печь, камин, да, могу сказать, что вот верхняя поверхность, ну почему я акцентировала внимание Алексея на нее, и мы с мужем попросили ее проинспектировать, потому что вот эта верхняя часть, у нее так сильно нагревается, ну не то, что там дотронуться, на ней, мне кажется, можно и воду кипятить, и яичницу жарить, и поскольку здесь вокруг вот доски, и, видите, была сделана вроде как полочка, чтобы там, не знаю, дрова сушить, но дрова, если их кладешь сюда, они нагреваются настолько, что они вот практически воспламеняются. Вот. И как мы будем решать этот вопрос? Что будем делать? Что мы будем делать? Мы будем обкладывать шамотным кирпичом, огнеупорным, внутри топки, в пол кирпича на ребро, обкладывать по кругу топку. Угу. Соответственно, это уменьшит нагревание наружного кирпича. Угу. И, соответственно, это не даст никаких трещин швов. Угу. То есть попадание дыма сюда внутрь. Трещины швов происходят из-за сильного нагрева, да? Из-за перегрева. Совершенно верно. Угу. Совершенно верно. Мы будем обкладывать топку шамотным кирпичом на ребро. В пол кирпича этого будет достаточно. Немножко уменьшится, потому что для такой маленькой печки это очень огромная топка. Да, немножко уменьшится, соответственно, размер топки. Она не будет... Сюда мы тоже положим один ряд обычного красного печного кирпича. И здесь идет канал у вас получается. У вас вот таким образом из топки поворачивает направо, поднимается наверх. И вот здесь вот входит в трубу. У вас, поэтому здесь тоже очень сильно греется, потому что здесь находится канал. Здесь мы тоже в один ряд сделаем вкладку. И это вам прослужит еще очень-очень долго, эта печь. А вот эту полочку можно будет оставить, чтобы что-нибудь сушить на ней? Конечно, оставим. Она не будет так греться мы теперь, сначала да? выровняем по фальш-стене, дольки вырежем, как в трубе мы вот вырезали, а потом еще в один ряд 6 сантиметров положим, то есть она у вас приподнимется, но она не будет уже нагреваться до критичного состояния, и можно спокойно будет там и дрова сушить, и обувь, и что хотите. А здесь она так греется, потому что перевязка верхнего ряда сделана в один ряд. Так не делается. Минимум делается перевязка всегда в 2 ряда. То есть здесь в один кирпич, поэтому здесь очень сильно греется. И шамотом не выложено. Все одно к одному. Понятно. И чтобы вот поддымливать. А поддымливать мы будем расшивать швы и заново глиной их забивать. Да. Нет, а еще дверцу. По дверце у вас здесь уже засохло. Видите, здесь идет нить асбестовая, и она уже выработалась. Мы эту нитку достанем. Вот. У меня в наличии такие нитки есть. Мы эту нитку достанем, купим герметик печной 1500 градусов, который держит черного цвета. Всю промочим эту нить в этом герметике и обратно вставим в дверцы. И все будет. Но она еще дымит, дверца, вот смотри, вот здесь прям дырки, ее надо будет, наверное, снимать и заново, Нет, да, снимать как-то? дверцу мы не будем, так как она у вас очень крепко стоит. Если бы она шаталась, мы бы однозначно ее сняли. И вот здесь вот как прогорело. Здесь прогорает как раз таки за счет того, что тонкие стенки в один кирпич топочные. Мы здесь разошьем все швы заново, все промажем глиной и из внутренней стороны выложим шамотным кирпичом. И все будет отлично у вас. Понятно. функционировать. Ну, как-то мы прям верим. Ну, как в есть это. просто. Как есть просто. Не, ну посмотрите, это Да. не дай бог пожар, это все. Да, слушай, ну это я прям в ужасе, да. Вот, все, это у вас уже, Уже практически горим. Кошмар. Ну и теперь, дорогие зрители, хотим вам рассказать про нашу эпопею, которая была с печной трубой. Облагородив и почистив печь, мы занялись трубой. Может, это неправильная последовательность, но тем не менее. Дымоход оказался в плачевном состоянии. Было полное впечатление, что его делали другие люди, потому что печь сложена очень хорошо, а дымоход был безобразно совершенно. Вставлен в остатки печной кладки у трубы.
Не сюда, на себя возьми. кирпичной кладки у трубы Она была вот вставлена сбоку, вот такая в вот траве, асбестоцементная на себя ты должен труба. посмотреть. И она была совершенно ужасно закреплена, Так, вот давай абсолютно её не вот сюда, заизолирована на относительно себя. кровли крыши. Вот, вот так. И ну, там Знаешь, и не было чуть-чуть не никакой хватает. ни гидро, ни пожарной изоляции, поэтому было принято решение ее демонтировать. И сейчас вы видите кадры, это дымоход, вид сверху. Ну, как бы со стороны крыши мы смотрим на дымоход вниз. А вот наша труба-то видно, которую мы растапливали. Вот там, в комнате. Да, тройник, я и говорю. Да. Вот видно эти заслонки. Это в Здесь комнате. шестерник, кстати говоря. Шестерик, да? Да. Вот это вот, да? Вот труба именная, видать. Ну, раз, Да. два, три, 4, 5, 6. Угу. Понятно. Так, фокус еще раз поставим. Да. А где заслонки? Что же они перекрывают, непонятно. Ну, понятно, Заслонки, что... они же под тройником. Да. Значит, две заслонки находятся... Наташ, ну-ка подвигай заслонками русской и каминной. Ну, все, вот открылось. Угу. Закрывайте. Так, До конца. Оп, закрылось. Вот и заслоночки. Угу. камин. Вот и О! открылся. Видно. Да. Закрывай. Плотно. Голландку не видно. А голландка сбоку. Голландку не будет видно. Ну, Не сбоку. видно же? Нет, конечно, Ну, сбоку, потому что она примыкает Мгм. в этот дымоход. Вот там, наверное, в глубине видно, что... Да, Она. ну как бы. Так, все, ясно. Меняем трубу асбестоцементную. Она сейчас вот в таком вот виде у нас. Соответственно, вертикаль не по уровню. Видно, что она завалена. Вот такое вот у нас примыкание. Но самое интересное находится в проходе между крышей и потолком второго этажа. Переходим к этапу снятия трубы сверху. Хотели ее через чердак затащить, но не проходит она туда. Тяжеленная она такая, она какая-то асбестовая, что ли. У нас, кстати, такие же трубы в бане стоят. Она стоит. Раз, два, три. Прямо эти, какие вы меткие. Меткие, ничего тут не... Вот можно посадить. Точно, да. Она прям как керамическая какая-то. Асбестоцементная. А вот смотрите, она прям вырыла кусок. Опять же, я хочу проинтервьюировать Алексея. Когда в первый раз увидел нашу трубу, то какие мысли о ней возникли? Мысль шуточная возникла. То, что такой комплекс — это трудоемкий процесс сложить. И так шуточная мысль сразу возникла, то, что в оконцове человек от своей усталости просто психанул и просто наляпал туда кирпичей и сказал, и так сойдет. Но на самом деле вы правильно считали, подумали и считаете с Валерием, что на самом деле труба была старая, просто разрушена, демонтирована и поставлена асбестоцементная. Это 100%. Мы убедились в этом, потому что когда сняли ее, увидели ряд под шестерик трубу, потом этот ряд я тоже снял, потому что он разрушался. Оказывается, у вас пятерик, и изначально был пятерик, и так мы его и выложили пятериком вашу трубу. Проход совершенно не был защищен от нагревания. Мы сделали сейчас все качественно, грамотно, я считаю. Мы купили минерит
соответственно, все примыкания, вот видите, белые вот. Ага, вот. Это называется минерит. Минерит? Да. Это какой-то материал Это такой? материал такой, да, там в основе цемент лежит, ну и всякие добавки. Он температуростойкий. Мы, где идет примыкание с досочками, мы везде зашили минеритиком, проложили. По горизонтали тоже положили минерит. А потом сверху него все примыкания мы обложили трубу по кругу этим самым, как он называется? Базальтовый. Базальтовым утеплителем. да. Базальтовой ватой. В общем, базальт он не горючий, на базальтовой основе, Роквелл или как он называется, я не помню. Технониколь. Технониколь, в общем. Обложили полностью по кругу и, собственно, все. Ну и была как должно быть. Была проведена большая работа, полностью, да, был переложен дымоход. Полностью, ну, от этого уровня, да, полностью, от распушки полностью был переложен, да. И немножко мы его увеличили, то есть у вас получается, немножко подняли вверх, то есть он у вас асбестоцементная труба была до конька, ну, это нормально, потому что если брать конек и трубу, верх трубы, и взять это расстояние, то у вас не более 1,5 метров, потому что по технологии, скажем так, чтобы нормально функционировала печь, как раз таки 1,5 метра это разрешенная длина для того, чтобы в уровень сводить трубу с коньком. Если же у вас труба расположена дальше 1,5 метров, сбоку или еще где-нибудь чуть ниже, то обязательно нужно хотя бы на 50 сантиметров, а лучше побольше, делать ее выше уровня конька. И много часто тоже бывает так, то, что люди звонят и говорят, дым идет в дом, нет тяги, идет дым в помещение, то есть внутрь. Приезжаешь, смотришь, а у них труба, мало того, что дальше, чем на 1,5 метров, она еще и ниже гораздо получается. Вот, собственно говоря, мы еще немножечко ее над коньком подняли все равно, для того, чтобы и тяга была получше. Нам привезли дымник, который будет сверху на нашу трубу устанавливаться. Мы его взяли, видите, коричневого цвета, в цвет крыши, чтобы подходил. Стоил он около 2000. Делается он для защиты трубы от осадков, всяких там листьев. Вот. И сюда нам печник сказал, что должны установить еще вот так сетку, он сделает, для того, чтобы металлическую, туда внутрь дымохода не попадали птицы. У меня, например, была история вот с этой трубой на бане, когда мы приехали после зимы на дачу, стали топить баню, а она не растапливается, и дым вообще по всему помещению, просто жуть. Ну, соответственно, стали разбираться, вызвали рабочих, они нам сняли эту трубу, в общем, все разобрали. В результате выяснилось, что внизу уже практически, ну, в середине трубы, ближе к топке, была птица, ну, которая еще зимой залетела. В общем, пришлось ее удалять. Ну и на том этапе мы тогда заменили. Видите, у нас верхняя часть трубы, она там новая стоит. Вот. Поэтому вот эти птицы в дымоходе, а бывает вообще в таком широком дымоходе, они даже гнезда вьют. Вот. Когда печь не эксплуатируется. Поэтому нужно ставить сетку. Ну и сейчас у нас на крыше производятся работы по уже завершению нашего дымохода. Еще купили лист железа, тоже коричневого цвета. Вот. Им будут изолировать трубу на крыше. Ну, как бы вокруг трубы делать на крыше такой стык соединения. Вот с помощью этого листа вырежут и заизолируют. Ну, я так понимаю, что каким-то образом будут его герметизировать. Расспросим нашего печника, как он это будет делать. Вот хочу пройтись тут немножко с вами и
поскольку у нас труба находится как бы со стороны соседей, то с этой стороны хочу вам показать, как она сейчас уже выглядит. Так, сейчас вот мы заходим на параллельную нашей улицу. Вот, это как раз дом соседей, который за нами. У них так все тут аккуратно сделано, все. Розы прикрыты, кусты прикрыты. Надо мне все это изучить. Надо мне также прикрывать. Вот петрушка, кстати, у них прям растет. Ага, вот. Отсюда вот уже хорошо видно нашу трубу. Единственное, сейчас против света получается. Сейчас подберу ракурс получше, чтобы вам показать. Вот она, наша труба. Видите, она уже такая достаточно высокая получается. По всем правилам сделанная. И, соответственно, будем сейчас интервьюировать нашего печника, чтобы он нам рассказал, почему именно вот так она сделана и как она так стоит, из каких материалов и как это будет влиять на тягу и эксплуатацию нашей печи. Подходит к завершению наша работа с данной трубой. Как видите, уже даже оголовок стоит, дымник. Еще пока не закреплен, это мы сделаем в конце. Сейчас у нас был этап гидроизоляции. Мы положили рубероид. Рубероид положили сверху, так как мы, скажем так, ремонтировали трубу, а не ложили ее заново изначально, так как гидроизоляция под кровлей должна находиться. Но здесь такой момент. Каким образом она кладется для того, чтобы не текла крыша в районе трубы? Она кладется по так называемому конденсату. Сначала кладется нижняя часть, нижний кусок. Нижний кусок примыкается. Затем внахлёст на нижний кладется боковые с каждой стороны. Внахлёст нижнего. А затем от конька под конек загоняется край и уже внахлёст на боковые. И, соответственно, получается, у нас все будет стекать. Вся вода. Примыкание будет здесь потом металлическое коричневое примыкание к этой трубе. Оно кладется точно в таком же порядке по конденсату, чтобы вода стекала, а не попадала к нам внутрь. Вот, собственно говоря. Труба у нас пятерник. Хотя, когда мы демонтировали старую трубу, тот ряд, на который была предыдущая труба, был из 6 кирпичей. Но его пришлось снимать, так как тоже он уже был в плохом состоянии, кирпич. Когда я его снял, оказалось то, что изначально труба была пятерик. То есть, когда печник ее ложил, он ложил пятерик. Пятерик — это достаточно большая труба, получается, у нее сечение ровно в 1 кирпич, то есть дымоход. Вот, это достаточно большая труба, большой дымоход. В основном, когда несколько совмещенных печей используют данное сечение. Либо шестерик, или большую трубу с перегородками. Это, собственно говоря, называется выдра. Распушка выдра. Как вы видите, она вот идет ступеньками. Это как раз под скат крыши. А вся гидроизоляция, она делается для того, чтобы, опять же таки, для гидроизоляции, чтобы вода не затекала. И вся гидроизоляция уже загоняется под нее. И, соответственно, вода не течет. Вот, но осталось немного. Положить лист, прикрутить дымник и в проходе положить базальтовый негорящий утеплитель. И все, и работа будет наша закончена. Алексей мне говорит, обратил мое внимание, почему он лист этот металлический. Из чего примыкание будем делать к трубе. Да, режет ножницами. Потому что если отрезать болгаркой, то при попадании влаги, даже не влаги, а просто со временем, причем даже с небольшим количеством времени, которое пройдет, лист начнет ржаветь, а потом очень-очень быстро сгниет у вас на крыше. Понятно.
Это, наверное, как же с физической точки зрения-то это объяснить? Разный срез получается? Не могу, это я не знаю. Но факт есть факт. Так что вот вам, дорогие зрители, такой лайфхак. Полезность. Будем по-русски разговаривать. Не лайфхак, а полезность. Закончили трубу, сделали примыкание, поставили вот такой красивый оголовок. На всякий случай промазал герметиком еще вот это место стыка. И всем, у кого имеются печи с кирпичными дымоходами, я очень бы рекомендовал ставить на дымнике вот такие вот сеточки. Сеточка, ячейка 5 на 5 сантиметров. Если кто-то соберется ставить, ставьте именно такого сечения, потому что меньше я не рекомендую. Если поставить меньше, она очень быстро у вас забьется золой. Вот. Здесь тоже у нас примыкание собрано все по конденсату. Вода не будет затекать, течь по трубе через крышу в дом. И, соответственно, разрушать трубу и печь она тоже не будет. Так, ну что, мне кажется, пора переходить к пробной растопке. С чего начнем? Пробную растопку начнем с разогрева дымохода. Нет, а как, Нет? как учил уже Алексей тебя, что мы делаем сейчас? Не прогрев дымохода, а Пробку воздушную Да. убираем. Да, это сейчас, это, да, просто наши зрители, они знают, что я большая специалистка по прогреву этой трубы. И да, я всегда, ну как-то так получалось, что печь у нас растапливаю я, муж в этот момент какими-то другими делами хозяйственными занимается. И именно прогрев дымохода, это, ну я просто раньше думала, что я прогреваю дымоход, а я прогреваю дымоход для того, чтобы убрать воздушную пробку холодную, для того, чтобы как бы теплый воздух не имел преград в своем устремлении в небо. В общем, этим сейчас и займемся. Пойдем.